сын мой. В день, когда ты родился, сами леса Лордерона прошептали это имя. Артас. Дитя мое, я с гордостью смотрел, как ты рос для служения справедливости. Не забывай, наш род всегда правил, полагаясь на силу и мудрость. И я знаю, что ты проявишь сдержанность, будучи наделенным такой властью. Воодушевив сердца своего народа, ты узнаешь, что такое истинная победа. Знай это, ибо когда мои дни будут сочтены, ты станешь королем.